Теперь вы слышали, как я чихаю, но после чиха я стараюсь не задерживаться на одном месте, а идти в другое место, желательно через дорогу. Еще один экзамен сдан с пацанами на местности. Перекрыл подъезд к храму. Если бы, конечно, случился пожар, храм бы сгорел из-за меня. Отлично поболтал с продавцом в автомагазине. Хороший мужик. Есть просвещенные нотки. Это радует. Итак, у нас опять ни хера не работает интернет. Сами знаете почему. Придется мне город на память запоминать. Не проблема. Для меня нет проблем. Для меня есть только поля. Не знаю почему, но вместо слова «поля» мне приходит на ум капибара. Что мне делать и сталкивались ли вы с такой проблемой, пишите в комментарии. Жмите кнопку «Подрестаться». А жизнь моя изменилась в следующем рилсе.